Любовь в шелках. Черная вдова, как известно, съедает своего возлюбленного после того, как разбрасывает свою сеть из тончайшего паучиного шелка, чтобы уловить его. Но мудро находчив, влюбленный паук подкрадывается тихо и осторожно, растворяя расставленные на него сети в своем желудке. Из переработанного материала плетет свои, которые безопасны для него, по которым он может вести отступление, не запутаться и не залипнуть, рискуя пропасть. Он нежно оплетает своим шелком четвертую пару ног своей возлюбленной паучихи, чтобы спеть песни любви и остаться в живых. Если, конечно, успевает до того, как она закрутит его в свой кокон смертельной любви. Любовь в шелках.